Министерство финансов должно было вчера гасить свои обязательства по облигациям внутреннего государственного займа. Это 3,5 миллиарда долларов, которые, кстати сказать, были успешно уже выплачены еще вчера. Проблема состоит в том, что Министерство финансов и Госказначейство, как обычно у нас все это происходит, пытались сделать все в последнюю минуту. Более того, я понимаю, игра, которую вело Министерство финансов, она была игрой на то, что у них сохранялась надежда о возможности рефинансирования снова облигаций внутреннего государственного займа. То есть украинские банки, скорее всего, они надеялись, будут продолжать их покупку. И до последнего они тянули, поэтому вышли в итоге с выплатами своими только уже в конце дня. И это обычная, кстати сказать, практика и не только в Украине, а во многих других странах так происходит. С другой стороны, говорить по поводу возможности технического дефолта по облигациям внутреннего государственного займа в странах с переходной экономикой, Экономикой, к которым относится Украина, вообще э, неразумно и фактически невозможно. Почему невозможно? Потому что речь идет по поводу того, что собственный печатный станок в самом плохом случае контролируется самим Центробанком этой страны, в данном случае Национальным банком Украины. И ожидать технического дефолта по облигациям внутреннего государственного займа я бы вообще никогда не стал, особенно в привязке к Украине. Потому что в самом плохом случае можно включить печатный станок, печатать гривневую массу и расплачиваться за те гривни, долги, которые были сделаны. Конечно, при этом раскручивается инфляция, но это уже совсем другая история. В данном случае, если речь идет о возможности как такового технического дефолта, то он в 90% случаев просто невозможен. Я думаю, что расшатка подобной ситуации была достаточно выгодна части инвесторов ценные бумаги, спекулянтов именно спекулянтам. С другой стороны, она была выгодна, может быть, валютным игрокам, но крупным валютным игрокам, которые пытались бы расшатать ситуацию и на этом кратковременно пытаться заработать. Интересно, что реакция мирового сообщества была совершенно нейтральная на эту новость. Кредитно-дефолтные свопы по Украине за вчерашний день изменились на 1% пункт, то есть это совсем ничто, если бы речь шла о, кредит, о том, что объявляется техническая дефолту, кредитно-дефолтные свопы могли увеличиваться в разы. Политическая конкуренция – это нормально, но в ней должны быть очень строгие правила. Почему? Потому что, когда политическая конкуренция начинает задевать экономику, это касается уже не только политиков, это касается любого гражданина, живущего в Украине. А механизм э, дефолта связан не только с конкретными действиями правительства, он связан еще и со слухами и с паниками на рынке. Мир знает прекрасно, что э, очень часто механизм дефолта был зап запущен с помощью паники да, обычных граждан, которые как-то реагируют на сообщения, которые есть. Поэтому, мне кажется, данная технология очень некорректна в этом случае. О дефолте может объявить только действующее правительство. Никто другой и никаких слухов дефолта не может быть. А то, что есть в стране дефолт и не дефолт, ощущается любым гражданином сразу. Потому как, если вы помните прошлые дефолты, да, об этом сообщают курсы обменников, об этом сообщают закрытые магазины, отсутствие товара на полках и рост цен. Если этого нет, то это слухи. Дай бог, чтобы в данном случае это была чья-то глупость и это не имело каких-то серьезных последствий.